Я приветствую вас на канале «По всем понемногу». Сегодня я хочу поделиться с вами рецептом от сильного кашля. Этот рецепт, он не лекарственный, не из трав. Он заключается в том, что мы соединяем всего два ингредиента. Это банан и мед. Можно заменить мед на сахар. Значит, открываем банан, предварительно мы его помыли, потому что мы принесли его из магазина. Шкурочку помыли, значит. Разрываем на кусочки. Кладем в чашечку. Вот. Добавляем туда чайную ложку меда. Чайную ложку, или у меня вот десертная ложечка. Вот такое количество меда мы добавляем в чашечку. Вот таким образом. Вот, если хотите, можете изменить. И можно добавить несколько капель лимона. Он тоже не повредит. Вот я вот так отжимаю несколько капель. Вот. И все это взбиваем. Взбиваем до густой пены. Когда взбиваем, ну вот таким образом он сейчас выглядит. Сейчас я продолжу взбивать и вам потом покажу.
Так, вот такая. Сейчас я покажу вам, что у нас получилось. Вот такая воздушная масса у нас получилась. Вы слышите даже звук какой. Приглушенный такой. Вот такая красота у нас получилась. Эту массу можно есть в любое время. То есть я это употребляю, ну, хотя бы 1 раз в день. Плюс еще можно пить молоко с медом и с маслом сливочным и щепоткой соды. Это все очень хорошо. Способствует разрыхлению. Очень для легких это очень хорошо. И кашель проходит быстро. Здоровья вам всем!